Привет, вечерок, с вами Холодок, и сегодня я снимаю первый влог. Холодок. Молчи. Так, тут со мной моя подруга Лиза. Привет, у меня тоже есть свой канал. Подписывайтесь на него, ставьте лайки. Да, я сделаю ссылочку в видео. Так, это Вика. Так, спину выпрями. И мы устроили пикник между двумя домами, за нами смотрят люди, они, наверное, думают, ты что, тут дуры эти делают? Так вот, мы все купили 2 шоколадки. Мы же 2 шоколадки купили? Одну. Одну шоколадку. Одну шоколадку. Уже открыли мармеладки Тимми. И накупили много чипсов. И еще вот эти, я думаю, самые экстремальные. Это вот эти самые экстремальные, это тут со вкусом тайского перца. Мы будем... А поверьте, я пробовала тайский перец. Я была в Таиланде, там его пробовала. Да. У нас Они его просто так едят и едят. Я один раз попробовала. А еще у нас тут есть читос шотс, вареная кукуруза. Я еще не могу найти с собой стаканчик. Да, кстати, у нас в торговом центре есть кулеры, и мы там стаканчики своровали и будем еще пить. Чуть не своровали. Мы Одолжили. Нам Давайте отдали. я буду сгорать. И мы взяли колу еще. Налей нам тогда, будешь наливать, раз с горла пьешь. Итак, давай наливай. Разливаем все бухло. На самом деле, это чай. Да блин, это кока-кола. Зеленый чай, зеленый. Запах пошел. Зеленый. Ой, запах. Ой, кола. За здоровье вас, моего канала, моих подписчиков и вас, мои друзья. Нормально. Гениальный тост от блогера. Все, давайте я первая. Так. Я должна закрыть глаза просто? Да, закрывай глаза, и мы выбираем любые чипсы. И у нас челлендж «Угадай вкус». Я хочу тебе тоже открыть, пускай они будут открытыми. Ну, итак, все, закрывай глаза. Все. Подожди, я хочу посмотреть, как выглядят эти. Ой, эти чипсы аж красные. Пипец. Охренеть. Давайте попробуем покусать. Давайте. Я отломлю себе маленький. Я вот этот. Она сейчас возьмет себе всю чипсину. Не надо всю, отломи чуть-чуть. Совсем чуть-чуть. не острая. Может, мы просто мало взяли? Она начинает жать потом. Да будто бы на чипсы посыпали посыпку из доширака. А вам не жжет? А мне сейчас немножко подживает. Ну, чуть-чуть идет, совсем чуть-чуть. Да. Ну, поверь, от Ролтона посыпка тоже жжет немножко. Я колу чуть не разлила. По-моему, это самое... О, тут 2 пачки. Не поняла. Тут было 2 пачки. Это чтобы мы Раз померли. пачка, 2 пачка. Это же мы померли. Мне кажется, это будет вообще гореть во рту, это если мы все сожрем. Да. Так, давайте, я закрываю глаза. Давай мы тебе дадим. Так смотрите аккуратно, чтобы я колу не пила. А потом... Итак, что это за вкус? Говорите, человек. Я думаю, курица. Да? Нет? Да, это правильно, видишь, что написано? Со вкусом курицы. Я думаю, это. Это тут сыр со сметаной. Давайте теперь я. Все. Я закрыла глаза. Это вкус краба. Сметана и зелень. Подожди, это краб вроде. Это краб, да? Я же говорила краб. Это просто видео, то, что Вика оттуда брала. Нет. А ты глаза открывала. Просто у меня есть сухарики со вкусом краба, я всегда их Они узнаю. очень вкусные. Они просто на сухарики типа похожи.
У меня видео заканчивается, простите, ребята, у меня памяти на телефоне нет. Всем спасибо, всем пока, ставьте лайки.